Вот оно, ну, представьте себе, говорю, развороченное все вокруг, стекло битое, она идет босиком в коротеньком халате, в летнем, огромный живот, по ногам течет кровь, она идет и орет, и рожает на ходу. Вы когда-нибудь такое видели? Я говорю, а я видел. В плен я, когда попал, я весил 95 килограмм. Оттуда я вышел весом 60 килограмм. И на вид мне давали 70 лет. Обнялись с ним. говорят, я тебя похоронил. А ты, мы тебя тоже похоронили. Было дело. Корецкий Александр Владимирович, подполковник полиции, главное управление национальной полиции в Донецкой области. Я об этом рассказывал на допросе уже в России, когда был следователем. Не надо мне такое рассказывать, я очень восприимчивый. Я говорю, почему же, послушайте, мне это снится периодически. Когда был э, ракетно-бомбовый удар, вы, наверное, слышали, по третьей больнице, вот, когда почти попала в роддом, рядом легло. И мы были буквально в трех минутах оттуда. И вот я ему рассказываю, этому следователю, вот оно, представьте себе, развороченное все вокруг, стекло битое, она идет босиком, коротеньком халате в летнем, огромный живот, по ногам течет кровь, она идет и орет, и рожает на ходу. Вы когда такое видели? Я говорю, а я видел. И то, что у вас рассказывают, что там укранацисты были, говорю, женщины были, ребенок, говорю, он такой, как котенок размером, он только родился, его на мороз вынесли. Вы такое видели? Я говорю, а я это видел. Я говорю, вот, может, он, конечно, уже нацист урожденный, как это, как вы это говорите, но говорю, это ребенок, я говорю, все три этажа облазил, сразу же забежал туда, чтобы посмотреть, есть там раненые или убитые. Я говорю, слава богу, я когда увидел барокамеры эти, которые были перевернуты от э, ударной этой взрывной волны, мне, я многое в этой жизни видел, скажем так, по своему роду деятельности. Но вот такого мне действительно стало муторно. И э, мне следователь вот этот, следственного комитета говорит, ну это ж ваш самолет был? Я говорю, нет, ваш. Да не, не может быть. Это, скорее всего, ваш самолет, ваши СМИ пишет и мы. Военно-космические силы Российской Федерации нанесли удар по роддому третьей больницы города Мариуполя, потому что там был штаб укранацистов. Женщины беременные были, дети новорожденные были. Может, это, конечно, завуалированные генералы украинской армии, укранацисты как вы говорите, ну как-то так. Ну, он говорит, вы знаете, мы, наверное, это в допросе отображать не будем. Я говорю, а что? Вы же спрашивали меня про военные преступления. И я вот вам рассказал, все как было. Мне очень понравилось, конечно, и мне потом не сильно понравилось воспитательное мероприятие в отношении меня, но тем не менее, это было. И когда я узнал о том, что началась война, грубо говоря, я был на больничном. Банально, у меня был коронавирус вот э, пришлось выехать э, в город Покровск э, буквально на два дня. Э, там я ну, как, выписался с больничного, вооружился и в составе сводного отряда обратно вернулся в Мариуполь. Была команда главнокомандующего сменить э, всех сотрудников полиции на блокпостах, заменить их военными. То есть ну, у меня практически моей работы не осталось. И, соответственно чтобы не сидеть не бездельничать, быть чем-то полезным людям. Мы организовали дополнительные э, патрули автомобильные, и я туда сел старшим наряда в, один, в одну из машин. Ну, соответственно, мы ездили, разгоняли мародеров, охраняли беженцев, потому что были факты, когда ну, понимаете, когда люди оскотиниваются и просто-напросто сильно забирает последнюю еду и воду у слабого. Было и такое. Ездили, охраняли тех, кто был эвакуирован с левого берега, где шли наиболее тяжелые бои. Вот. Возили им продукты, воду по мере сил и возможностей. Я помню, вот когда подошел мальчик, ну маленький мальчик, ну лет 8 может. У меня в бушлате было, я возил с собой так на всякий случай, чтобы взбодриться. В аптеках продаются там, такие постилки э, витаминные. Он берет и уходит девочка, ну видно, что сестра, вроде она два младше, подходит к нему, я только хотел сказать, ну, сестричка поделись, он сам ее разрывает, на пополам отдает. Я отхожу, он меня догоняет, дергает за рукав, он смотрит так вот, а глаза похожи вот на глаза старика. Уже. Она говорит, дядя, а ты еще приедешь? Ну, честно скажу, я когда сел в машину, у Меня мои коллеги говорят, а что у тебя с глазами, аж слезы на глазах. Я говорю, парни, ну на это тяжело смотреть, на это реально тяжело смотреть. мальчики, пожалуйста, помогите, у меня муж, ему посекло осколками, вроде бы выбило глаза, но он живой. Я вас умоляю, его надо в больницу. Мы летим туда, и мы понимаем, что это самый эпицентр. боя. это как раз вот ничейная земля, за которую бьются. Мы, нас останавливает изувца, говорят, вы куда претесь? Она у нас сидит на заднем сидении. Помогите, пожалуйста, вот мальчики едут за моим мужем. Мы нас посмотрели, вот, парни. Орки там. Ну, мы понимаем. Мы попробуем. Ну, дело ваше. А стоят машины, разбитые, расстрелянные. Дальше там чуть. Ну, мы проскочили. Э -э Заехали туда, оно так, с обеих сторон летает. И... Зашли в подъезд, мужчина тоже такой высокий, да, там лицо тряпками замотано, в крови все Она говорит, Федя, мальчики приехали повезут тебя в больницу Ты сможешь идти? Он говорит, да, и теряет сознание Ну, соответственно, отволокли, мы его положили Ну, насколько я знаю, потом в больницу заезжал, вроде как он живой остался, да, мы успели Мы, скажем так, поставили две жизни против одной, ну, мы выиграли Да, действительно, это была маленькая, но победа в той большой войне мы попытались выйти из города. У нас ехало 9 человек полицейских в фургоне грузовом. В Бердянске уже нас всех вывели, но ну, я, честно говоря, был готов к тому, что нас расстреляют. Значили уже дотошный досмотр каждого. То есть раздевали полностью наголо, смотрели, щупали каждый шов, все остальное вырывали там из кроссовок стельки. Ну так получилось, что удостоверение они нашли служебные. Да. Я понимал, что мы сейчас сыпемся все, собственно говоря. Вот. И ну, давайте поговорим. Они на радостях от того, что поймали целого подполковника, тем дали по подзатыльнику и сказали: "Это чучело с вами не едет, вы давайте езжайте". Ну я изначально сказал, что я их не знаю, я первый раз в жизни вижу. Потом на допросах мне задавали вопрос, кто они. Месяц, когда прошел, когда уже понимал, что ну, они уже сто процентов даже пешком бы дошли до нашей территории. Я говорю, полицейский. В смысле? Ты же говорил, что ты их не знаешь. Я говорю, вы знаете, на эмоциях так перенервничал, как-то вот запамятовал. Но за это тоже били, били сильно. Мы с ними встретились, потом, когда я вышел уже, я опять приступил к работе, и один из Тех, кто там был офицер ну спасибо тебе что ты принял удар на себя снимали на камеру и э, ну заставляли говорить что претензий нету все хорошо со мной хорошо обращались кормили отлично били каждый день то есть каждый выход из камеры это побои утром и вечером проверка мы выбегали оттуда причем они с нами обращались так вот как они обращаются с террористами то есть голова ниже колен, руки смотрят в потолок, скрещенные сзади за спиной. Ну, соответственно, до этого мне отбивали плечи э, палками резиновыми. Это все так поэтапно было. А, ну, чтобы вы понимали, у меня надорваны э, сухожилия, у меня надорваны связки на плечах. Левая рука у меня все равно с трудом действует. Ну, если я длительное время за рулем... Но рука мне практически отказывает. Отбиты ноги, соответственно, я не могу ходить. Отбит позвоночник. И трижды мне ломали ребра с обеих сторон. Плюс пытали током, плюс травили собаками. Вот правая икра у меня, шрамы остались, меня ухватила овчарка, как она мне не вырвала икру, я не знаю. И волосы на спине мне стригли сигаретой горящей. Говорят, да ладно, что ты, что ты стонешь-то, господи? Ничего страшного, пепел смахнешь и все хорошо, и как новый. Я понимал, что люди получают от этого удовольствие. Они просто получали от этого удовольствие. Током били, пытали, э -э ходить, ну я вроде хожу так со стороны нормально, но каждый шаг это напоминание о наших, так сказать, старших братьях и о том приеме, который они устраивали. От колена до э ступни у меня к ноги пристроиться невозможно. Это очень больно. Там деформированы кости, то есть на костях мятины от побоев. Это уже до конца жизни, рано или поздно, я думаю, мне отрежут ноги. В плен я, когда попал, я весил 95 килограмм, оттуда я вышел весом 60 килограмм, и на вид мне давали 70 лет. А вот последнее наше место дислокации крупное, где я простил месяц, да, вот так на пальчик наливали чаю в кружку, и вот так вот тоже на, на донышко миски наливали первое и второе. Когда нас хотели наказать, 8 дней не давали хлеба. И люди начали терять сознание. Водили в ванную, ну не в ванную, а в душ. Вот. И из крана текла вода, кипяток. Вот чтобы как-то наполнить организм, желудок. Мы просто этот кипяток набирали в кружку и пили. Вот. И тоже, чтобы оно больше было как-то и поесть быстрее, потому что за это тоже били первое, второе в одну, эту, в одну миску выливали, добавляли этой воды из кипятка, разбалтывали. Ну, вот, это вот, вот эти помои мы ели. Нас забрали там, где мы находились, все. Нас троих забрали. Один был пограничник без ноги, второй был Алексей э, с опухшими ногами, ну, я не знаю точно, потому что я с ним так поговорить не смог. Трес мне палкой по спине, ну, таганрог тебя приветствует. А ну голову подыми, поднимай голову, на них смотрю. Я понимаю, что я эти лица знаю. Я, а я там был 8, 8 суток мы там просидели. Это, ты еще не сдох. Когда нас уже пересадили в большой автобус в Неоплан, и сказали, что вы можете снять стяжки с рук и скотч с глаз. Ну так, как-то было, все уже загомонили. Хлопцы, о, на обмен, на обмен, я сижу, молчу. Вот, пау, а ты что молчишь? А я, пацаны, меня восемь раз возили. Каждый раз говорят, все, едешь домой. Погрузили в автозак, открывается дверь это новый этап, новая приемка. А приемка ну, чтобы вы понимали, как у них там принимают, принимают у них очень жестко. Бьют, как не знаю кого. Я, вот Когда я перейду на ту сторону, наших увижу, говорю. Вот тогда я буду радоваться, говорю, вы знаете, что в самый последний момент было такое, что э, всех меняют, а ты и ты пролетаете, едете обратно. Говорю, не буду бога гневить, говорю, ждем. Одноногий вот этот пограничник был, вот этот с ногами, их скорые повезли, а я уже, я захотел сам пройтись, хотя бы просто пройтись по свободе. Даже если, даже если кинут и опять повезут обратно, но хотя бы пройти там 10-20 метров своими ногами под по свободным небом. И я шел, говорю, парни, а вы знаете, что я Богу? Обещал, когда молился каждый день. И что я говорю? Когда я буду на территории Украины подконтрольной, я стану на колени и поцелую землю. Ничего. Ну, пацан сказал, пацан сделал, стал на колени, поцеловал землю и пошел. А потом меня встречали э, уже там, в самом Запорожье, куда нас при, ну, с э, приграничия привезли, с линии разграничения, там меня уже встречали люди, которых ну, я, честно говоря, уже похоронил. Это нынешний начальник э -э, городского управления полиции э -э, Запорожья самому и начальник полиции Запорожской области. Это люди, с которыми, ну, с Сергеем я вообще начинал службу вместе в родиле еще лейтенантами. И мы были в Мариуполе. И я думал, что они не вышли, вот, честно говоря. Но для меня, да, это было потрясение, когда я его увидел обнялись с ним. Я я тебя похоронил. Говорю, да мы тебя тоже похоронили. Было дело. Я как минимум благодарен этому проекту «Сердце за устали», потому что выдернуть меня в данный момент из Донецкой области, где все-таки идет война, дать мне передышку и, извините, все-таки еще чем-то помочь в лечении, это немаловажно. Для меня это действительно важно. Я не хочу никого там рекламировать или еще что-то, я говорю от души, как оно есть. Люди просто взяли и помогли на ровном месте. Я этих людей не знаю, я вас вижу, допустим, в первый раз, да. И ну, нормальное, доброжелательное отношение. Чувствуется, что людям не наплевать. Чувствуется, что нет такого, что ты видишь, мы же за тебя заплатили, поэтому ты же ты ж нам должен. Нет, очень лояльное, очень чуткое, мягкое отношение. Я благодарен этим людям, реально. Ренато Леонидович, это лично я не знаю, это понятное дело. Но ну, с учетом того, что мы оба Донецкие, ну, как бы, я ну, не раз его видел и не два. Если бы ему было все равно, я думаю, он бы ничего не делал. Я его уважаю, потому что он достаточно много делает. И для фронта, и для нас. Я это очень ценю.